Всем привет! Сегодня мне принесли в ремонт ноутбук фирмы Asus, модель K55D. Сейчас покажу, как его разбирать. Отсоединяем аккумулятор. Выкручиваем винты. Маленькие такие, тут уже утерян. Снимаем крышку. Снимаем жесткий диск. Тут 4 маленьких винта. Выкручиваем их и вот так вот в бок отодвигаем. Так, ну, чтобы не мешало, снимем память. И Wi-Fi адаптер. Все, он так вот легко снимается. Убираем в сторону. Сейчас будем выкручивать винты, которые тут вот есть маленькие. Этот ноутбук, хозяин его пытался сам разобрать. Некоторые винтики он потерял. Тут ряд маленьких винтиков. На них можно даже было отвертку потоньше взять. А тут ряд винтиков подлиннее. Вот таких. Вот этот винтик не хочет, но ничего страшного. Так, следующий шаг. Мы выкрутим вот эти винты. Они потолще. Так что, чтобы их не перепутать, уложим их в сторону. Вот эти вот потолще, которые держат саму матрицу, точнее петли матрицы. Вот мы их отставили. А это вот такие же самые, как и здесь, тоненькие винтики. Два. Один и вот два. Посмотрим, все ли мы выкрутили. Так, вроде все. Переворачиваем ноутбук. Открываем, будем снимать клавиатуру. Берем плоскую отвертку. Здесь есть крепление, которое держит клавиатуру. Вот так вот. Отщелкиваем ее и отставляем. Здесь еще есть ряд винтов.
Раз. Вот этот держит DVD-ROM. Мы сейчас его выкрутим и вытащим DVD-ROM. Вот здесь. И вот здесь. Соединяем тачпад. И отсоединяем питание. Наверное, кнопка питания. И пробуем поддевать по периметру. Довольно легко открывается. И верхнюю крышку убираем. Снимаем DVD-ROM, чтобы он не мешал. Отсоединяем вот этот разъем. И отсоединяем вот этот разъем. Так. Осталась матрица. Аккуратно так вот. Там есть за что поддеть. Отсоединяем и вот так отклеим, чтобы она нам не мешала. Есть 3 винта, которые держат материнскую плату. Раз. Маленький винт. Два. И третий вот здесь вот вентилятор держит. Соединили. Начинаем вот здесь вот есть защелка. Открыли. Подняли вот так. И отсоединяем питание. Питание отсоединили. Сняли материнку. Вот это все убираем. Вот такая материнская плата. Так вот переворачиваем ее. Видите, тут ее ни разу не чистили. Отсоединяем аккуратно и выкручиваем винты. Ослабляем чуть-чуть. Ноутбук никогда не чистили. За все время. Сейчас посмотрим. Ой. Так, снимать радиатор. Радиатор сняли, термопасты вообще нет. Надо все почистить, заменить термопасту. Так. Теперь разберем. Ага, разберем. А вентилятор у нас запаян. Замечательно. Вот туда вот так вот надо содрать вот этот. Чтобы можно было его разъединить и почистить. Вот как-то так. И вот за все время, видите, тут очень много грязи. Вот. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Всем пока.